Друзья, показываю семенной лучок, как себя чувствует. Помните, месяц назад примерно был сильный ветер и его поломало? Так вот, он почти весь восстановился. Но больше такие не надо. Вот он образует все больше и больше шапочек с будущими семенами. Так что все замечательно, все хорошо с ним. А дальше у нас рассада лука еще не вырвана. Будем досаживать. Там уже почти парника нет.